Вітаю вас, шановні радіослухачі. До вашої уваги, як завжди, у цій порі у суботу. Програма фан-сектор. Напередодні стартував чемпіонат України з баскетболу у чоловічій суперлізі. Тож, чого варто очікувати від нинішнього сезону? На який результат налаштовується єдина столична команда? На ці та інші теми ми поговоримо в сьогоднішній програмі. Гостем якої буде гравець збірної України та клубу Київ Баскет Павло Крутоус, пане Павле, радий вас бачити. Здравствуйте, очень приятно. Всем добрый день. Отже, влітку ви, ви, підписали новий контракт з Київбаскетом. От що вплинуло на таке рішення? Багато факторів, в принципі, було для того, щоб я підписав цей контракт. В першу чергу я вже как би, знаю всю внутрішню систему цього клубу, і знаю і керівництво, і багатьох гравців, правда, їх не так багато залишилось з минулого сезону. И условия мне все подошли, которые мне предложили, и, в принципе, из-за этого я остался. Плюс, конечно же, у нас будет в этом году квалификация, которая сейчас проходит. Там уже, я не знаю, как мы попадем или в Кубок Европы, или в Лигу Чемпионов, но все равно это какой-то новый вызов лично для меня и, грубо говоря, какой-то опыт в моей карьере. А от якщо бути відвертим, Павле, от на перше місце ви ставите фінансову складову, чи, наприклад, ще дивитися на те, на що ж претендуватиме клуб у чемпіонаті, чи виступатиме він в Європі? Ну різні фактори. Тут можна судити по-другому, якщо тебе предлагають, наприклад, какой-то хороший клуб там, наприклад, з Європи. У которого амбиции, сильный чемпионат, и я думаю, о деньгах тут можно уже и не думать. Но другой фактор, тут в зависимости от сколько тебе уже, например, лет. Если ты молодой, амбициозный, тебе там лет 20, ты можешь ехать куда угодно, доказывать все, если тебе там уже ближе к 30, у тебя есть семья, дети, так. Ты уже должен уже задумываться, может, где-то больше и о финансовой стороне. Ну, у каждого по-разному, в принципе. А у вас Ось тут уже а... потрібно задумуватися і и написано. Я, над конечно вже смотрел в первую очередь на то, что как мы будем позиционировать себя именно в чемпионате Украины и в то же время в каких-то кубках. Для меня это было интересно в первую очередь. В принципе, этот вариант сплив сразу. Сразу по окончанні сезону ми общались з клубом, і довго думати мені не пришлось. А чи були, ну, зараз про це вже можна говорити, чи були якісь пропозиції з-за кордону, і якщо були, то чим вони вас не влаштували? Uh, так іменно щоб був конкретний якийсь клуб, який я вже вибрав чи розсматривав, такого нету, тому що буквально десь в іюні місяці вже. Киевбаскет вышел на меня лично. Мы начали общаться с агентами з... вместе. И как бы я рассматривал какие-то предложения, но решил, что мне нету в данный момент смысла ждать до конца, и принял решение уже остаться с Киевбаскитом. У вас есть один агент, который занимается вашими справами, чем постійного немая? Е, не один агент есть, да, который постоянно занимается, он уже на протяжении 4 лет у меня. Скажіть, а ось на ваше рішення залишитися в Києві, в Київбаскеті, баскеті, вплинуло те, що головним тренером було призначено тренера Національної збірної України Айнарса Багацкіса? Ну, це теж одна з складових частин баскетболу, коли міняється і состав, і тренерський і гравців, і, як би всі знають, вже в українському баскетболі, хто такой Айнарс Багацькіс і. Он выигрывал и чемпионство в составе Будивельника, и тренировал команду Евролиги. И все знают, но я также благодарен прошлому тренеру, потому что э, он давал мне играть. Мы добились, ну, выиграли второе место даже в чемпионате, и как бы, э, конечно же, для меня именно был в первую очередь, да, выбор, типа, э, конечно, сильный тренер Еврокубки. Конкурентноспособная команда, и эти все факторы, можно сказать, и порешали это все. Стиль тренувань Евгена Мурзина и Айнарса Багацкийса вот они дуже відрізняються? Очень отличаются. Единственное, что оба тренера хотят играть в быстрый баскетбол, в плане тренировок, предсезонной подготовки полностью все кардинально отличается. Евгений Викторович больше любил дать побегать игрокам, это все знают. Айрнос он больше по тактике, он все делает через баскетбол, все беговые упражнения. Все мы, практически у нас даже не было никаких стадионов. Мы все делали в баскетбольном зале, вся подготовка так проходила. Якщо говорити от про суперників, ну зараз можна говорити про суперників в Європі. Ви вивчаєте індивідуально якості кожного з гравців от суперника це розбирає багатність, чи, наприклад, уже хай суперник підлаштовується під вашу тактику? Звісно, у нас дуже э, багато, ми називаємо, ну це там скаутинг, хто там ми називаємо просто це відео, це тренуваннями нас збирають. Зарані ми просматриваємо так. Як і нападення команд, так і защиту, так і індивідуально кожних ігроков сильні, слабої сторони. Це одна складова для баскетболу, щоб лучше підготуватися то определенної грі. В минулому сезоні ви були одним із лідерів Київ і в нинішньому склад команди оновився. Лише три баскетболісти залишилися, ну і всі відзначають, що склад став сильнішим. От по перших іграх, чи влаштовує вас нинішня роль у команді? І По офіційним іграм? Ну так. Ну, в принципі, так, да. у мене є ігрове, час, і. Тренер мне доверяет, и я надеюсь, что я буду в дальнейшем оправдывать свои минуты и приносить пользу самое главное команде и выигрывать игры. Ну, Само. а в нинішньому сезоні вы бачите себе баскетболистом стартової п'ятірки? Конечно, очень хотелось бы в это верить. Но, как показали, показали наши предсезоны, товарищ игры. Состав все время меняет. У нас нету основной пятерки, которая есть стартовая для того, чтобы выходить и играть. Все время хтось добавляется, кто-то меняется в зависимости з кем ми играем, які позиції, как тренер это видит. А що скажете про новачків команди Деона Едвіна і Кейсі Шеферда? Ось новачки вони рівень Єврокубків чи ні? Конечно, это очень талантливые легионеры. Диона все знают, он стал MVP прошлого сезона в составе Южнинского химика. Хороший универсальный игрок может играть по 1-4 номер. Кейси Шамперт играл в чемпионате Грузии, я не ошибаюсь, в Батуми. И забивал там порядка 19 баллов и. Хороший розыгрыш, он видит площадку. У него хороший дриблінг, атлетичний. Они всі атлетичні, в принципі. І могу сказать, что з такими ребятами можна виигрывать титули. А з новими партнерами, якому, якою мовою спілкуєтеся? Англійською? Ну, на англійському, так. Да. Ну, вони розуміють тільки англійський. Понятно, по пару слов знають уже, навчились на русскому язике. А ось які, до речі, успіхи ваші в англійській мові? Іменно лично мої? Так, так, так. Ну стараюсь, да, общаюсь як могу. Не сказать, что идеальный, но в плане баскетбола там и что-то спросить, узнать. Я пам'ятаю, як тільки було створено баскетбольний клуб Київ ще на початку 2000-х років, ну і там з'являлися іноземці. Це тоді було так, ну можна сказати, таке непересічне явище, і іноземці вчили ну явно не тих слів, які вони могли б вживати в повсякденному житті. І я пам'ятаю, коли на запитання тоді президента цього клубу. Олександра Волкова, як твої справи відповідь була така, що президент сказав більше таких слів не повторювати. Ви, до речі, іноземців не вчите, ну таким словам. Ну, є таке, да, що вони приходять легіонери, перші слова, це, конечно, якісь то мати или чи... їм самим це цікаво, але також я скажу, что обычные там привет, пока, доброе утро там. Это теж в обіході, так что не заговорить в кожній команді по-разному. Добре, тепер про баскетбол. З яким настроєм ви особисто підійшли до початку сезону? Вдалося відпочити відновитися? Так, да, конечно, у мене було где-то порядка двух і половиною месяца. Потім нас зібрали в сборную, ми їздили на товариські игры з Білорусією. в Минск. И до этого я хорошо отдохнул, также тренировался летом, старался не терять форму, тренажерки, залы. Но это понятно не в режиме, который ты проводишь в сезоне. В принципе, мы втянулись уже, когда начались именно с Киевбаск, там предсезонка. Мне очень понравилось, что мы плавно начали без... Сумасшествие этого, без этих стадионов, сразу, когда у тебя кріпатура, все, у тебя нет сил. Постепенно, потихонечку, с каждым днем все больше, больше работали. И, как бы, если честно, даже такой сильной кріпатури и не было со старту именно предсезонки. Як вы шанси Київ Баскета на перемогу в чемпіонаті у нинішньому сезоні? От хто головні конкуренти? Ну, есть. Для нас, я думаю, будут все конкуренты. Нельзя так рассыпать. Все команды сильные, все талантливые, и мы знаем, как играть на выездах тяжело вот если взять прошлый сезон. Кого я могу выделить? Могу выделить Днепр, могу выделить Прометей. Но так скажу, что есть команды, которые все укомплектованы сейчас легионерами. Як вони зіграються, як вони будуть друг друга розуміти, це вже будемо по ходу сезону бачити. Для нас, я думаю, не повинні бути конкурентів, ми должны играти просто свою гру і показувати, чого ми стоїмо. Ну от шкода, правда, южненський хімік за команду гратимуть виключно молоді виконавці, хоча я чув, що ось будуть і легіонери в цій команді, також буде підсилення. Уже є легіонери. Там два легионера, если я не ошибаюсь, если вы не смотрели Суперкубок. Был недавно Днепр играл с Химиком. Днепр победил. Но во второй игре выиграл Химик. Все-таки там пару баллов своим молодым составом. И это еще раз доказывает то, что они будут бороться до последнего. А вот на ваш погляд, про Метей команда, яка дебютує у «Суперлізі». Вона може реально претендувати на нагороди або навіть на перемогу? Ну, она дебютирует, да. Но там подобрался Костяк. Команда очень довольно-таки сильные игроки. Двое игроков, или трое, даже с Южного перешли. Двое в конце сезона, один, по ходу сезона. Есть легионеры. Вернули хорошего легионера, который. Свои там ему сейчас 30, свои 24. Это Рэнди Колпепер был один из топових в украинской лиге. Все думаю, его знают. Он играл за Запоріжжя. И состав у них, у них довольно-таки сильный. И тренер іноземний. Так что будем смотреть, как они будут играть. Все от них зависит. Перед командою керівництво вже поставило завдання на сезон? Звісно. А у нас навіть не обсуждалось. В принципі, задачі всі так прекрасно розуміють, що без чемпіонства, ну нікуди. З таким составом, з таким подбором ігроком, я думаю, у нас кожен думає тільки об этом. Ну, а взагалі, от відчувається, що вже люди потрошку звикають до бренду Київбаскет? Не знаю. Не знаю, или привыкает. Вот мы играли в Лиге чемпионов, и нас там подписали как бы Киев. А не Киев баскет. Но, не знаю, мне кажется, должно еще пройти какое-то определенное время. Потихоньку, да, каким-то... Завлекает людей. У нас есть детская школа, все, он как-то все больше с каждым, там можно сказать, месяцем даже. Все узнают про Киев баскет, про клуб этот. Даже судя по прошлому ігрі в Лігі Чемпіонів, так прийшло дуже багато людей підтримати. Ну що, ж, шановні радіослухачі, до нашої розмови повертаємося буквально за кілька хвилин після новин та реклами. І знову програма Фан Сектор, гостем якої є гравець збірної України з баскетболу та гравець клубу Київ Баскет Павло Крутоус. Пане Павло, от матчі у палаці спорту змінюються матчі в меридіані. Це мінус для вашої команди, як ви вважаєте? Ну, звісно я вважаю, що це мінус, тому що ти граєш як на нейтральній площадці. Хотя я, ну, лично я уже привык к палацу спорта. Много сезонов мы там отыграли, но все равно, когда ты постоянно тренируешься, все отрабатываешь в одном зале, ты привыкаешь к обстановке, и какой-то это есть минус. Но это минус все компенсирует тем, что тебя поддерживают болельщики. Тебя аплодируют, болеют, за тебя кричат. И я думаю, этим это все компенсируется. А от, на ваш погляд, чого не вистачає е, в українському баскетболі, для, для того, щоб у нас були заповнені зали, щоб у глядачів була проблема зайвого квитка? Во-первых, хочеться, щоб були зали, реально. Більші зали, такі як в Європі, ну, на, на 20-15 тисяч. Плюс все треба починати з дитячих школ. В першу чергу завлекати дітей в самому початку. должно быть так и тогда только постепенно делать рекламы больше, приглашать какие-то иностранные команды, организовывать какие-то мероприятия все больше в масштабных размерах и я только думаю тогда это как-то люди начнут больше. Если посмотреть даже на тот же футбол, люди ходят. Почему нельзя это все сделать и в баскетболе? От на вашу думку, має існувати баскетбол не тільки як спорт, а ще й плюс шоу має бути. Ну, по-разному. Вообще, з елементами шоу, конечно же, і баскетбол є, В принципі. Ну, просто якщо брати американський баскетбол, там це елементи шоу. В основному. там зрители приходять, именно посмотреть на какие-то яркие моменты. Если смотреть более европейский, там уже работают от защиты, там. Но это все равно интересно. И все равно, в принципе, для каждого свое. Ну і звичайно, що інфраструктура, про яку ви говорите, я пригадую як кілька днів тому президент Федерації баскетболу України Михайло Бродський говорив про те, що зараз в Україні йде будівництво універсальних залів не тільки для баскетболу, але й для волейболу, для гандболу. І ось якщо у нас будуть такі зали потихеньку, якщо нормальні умови, то мені здається, що глядачі потихеньку, все таки на трибуни будуть підтягуватися. Ну да, на самом деле не все так печально, потому что за последних пару лет появился вот в Запорожье появился хороший зал, в Харькове они свой палат спорта локомотив тоже возобновили. И в принципе это большой зал там побольше, чем был у них раньше. И есть трибуны и все. Возможно, маленькими шагами мы добьемся того, чтобы потом будут в каждом городе ходить люди. І радуватися баскетболу. Павле, ну і кілька слів про збірну хочеться сказати. Суперників нашої команди у відборі на Євробаскет багато хто вважає, вже назвав легкими прохідними. Ви теж так вважаєте? І чи можливий варіант, що ось така інформація може розслабити гравців нашої національної команди? Та, я думаю, ні. У нас нету проходних команд таких і. У нас есть игроки, которые могут играть с любыми командами. Но кто-то приезжает, кто-то не приезжает, в расположение сборка, кого-то клуби відпускають, кого-то нет. У нас немає именно костяка команды, который бы постоянно играл. Все время кто-то добавляется. Но это. и правильно. Есть молодежь талантливая, есть куча игроков, которые себя показывают там во время сезона там в украинских чемпионатах где-то зарубежных. И что скажу про сборную именно, что каждому надо приезжать, доказывать и выводить нашу Украину чем выше в рейтингах. Як би ви охарактеризували от саме сильні сторони нинішньої збірної України? В чому її сила? У нас є сила, як показали останні ігри, У нас навіть з молодим составом у нас швидка команда. Багатські з такою пропагандують баскетбол швидкий. Також ми можемо добре захищатися. У нас є габаритні гравці. Ну, я думаю, все, все именно берется. Это только от одного от желания. Какое будет желание, как будут отдаваться сами игроки, такой будет результат. А вот вы часто відчуваєте гордость за свою игру после какого-то из Ну, не знаю, как гордость. Есть, да, какие-то игры определенные, когда ты хорошо себя проявил и. ты даже смотришь как бы не на гордость, а хорошо ли ты, пом... вот если я беру плей-офф прошлого года, ты, например, отыграл хорошую игру, и ты уже смотришь, какой ты в турнирной таблице, ты можешь, как на кого ты выходишь, ты понимаешь, что это залог и твоего успеха, и понятно, там всех 12 человек, кто у тебя в команде, и, конечно же, в какой-то степени ты горда так, за свою гру. Вам важливо відчувати самому задоволення від гри, чи потрібно чиїсь похвальні слова, скажімо, тренерів, вболівальників? Ну, я думаю, лично для мене я сам себе настраюваю все время на игру. Я знаю, що если ти сам себе не настроишь, то это никто не сделает. Є да, мотивації тренеров. От болельщиков есть там интернет, все, но мне кажется лучше от этого абстрагироваться и все время себя самому настраивать, как-то себе внутри доказывать. И только тогда ты, когда изолируешь от всех этих внешних факторов, только тогда ты сможешь показать, мне кажется, свою лучшую игру. От, ви знаєте, інколи наші баскетболісти говорять, що іноземні тренери ставляться до них несправедливо. Ну, не дають можливості більше знаходитися на майданчику, ставлять іноземців і тому подібне. Хтось із фахівців, от із іноземних тренерів по ходу вашої кар'єри цим відрізнявся? Ну так, да, як показує практика, коли ти уїжджаєш легіонером в другу страну. тебе нам очень тяжело, потому что это двойная ответственность, от а тебя требует результата, ты должен играть, ты должен... Вся ответственность, короче, ложится именно на тебя, на костяк легионеров, а потом уже на игроков там, местные, местного чемпионата. Что касаемо тренеров, э, у меня были три, у меня был э, словенец тренер, был итальянец Рената Паскуали, можно помнить, он был бы как Киеве. Это специфические вообще тренера. Они очень такие интенсивные, эмоциональные. Они все в игре постоянно. И было много всяких таких ситуаций, когда и выгоняли с тренировок, и делали кучу замечаний. Но все равно давали тебе какой-то, возможно, характер. І какую-то підготовку чомусь учили. Це досвід, звісно. Чи були у вашій кар'єрі випадки, коли гравці диктували тренеру свої умови, а не тренер гравцям. У нас був один сезон в БК Києві, коли ми зайняли 4 -е місце. В принципі, ми. У нас тогда был славеньест, но по состоянию здоровья он э, уехал. Лечиться. И стал молодой тренером или не И мы как бы с ним общались довольно-таки как друг с другом. Ну, у нас не было такого, что, конечно же, он тренер, он диктовал. Но именно разговор с ним был прост все время. Мы могли сами предложить, что мы хотим играть, что лучше, как мы со своей стороны это видим. Возможно, он с чем-то соглашался, нет, но это единственный сезон, я помню, такой, что именно мы могли как-то общаться с тренером и как-то диктовать, возможно, какие-то условия предлагать. В остальных ситуациях, конечно же... Можна да, но не конечно, свої умови диктувати, <реш> Ніхто тебе цього не розрішить. Добре, я наведу один приклад, от свідком якого я був особисто. Баскетбольний клуб Київ приїхав на фінал чотирьох, який відбувався в Стамбулі. І от ранкове тренування, і щось не сподобалося. Там у нас був легіонер за мільйон євро. Тоді такі були ціни. Який просто на три зауваження тренера, ліг просто на лаву для запасних і сказав: "Тренуйтеся без мене". І всі знали, що він найдорожчий гравець цієї команди. І ось так він відлежав, потім щось почав тренуватися особисто для себе, ну і потім уже пішов. Звичайно, я тоже знаю много случайв таких, когда і знімали кросівки во время игры і не хотели играть с каким-то данным игроком. Ну это такие... Это не профессионально, я считаю. И есть такие игроки, да, возможно, это те, кто больше зарабатывают, которые добились, которым где-то... Чуть-чуть не именно, какая общая будет картинка самого, самой игры или данной ситуации, и они как-то это все спускают на какие-то свои амбиции, какой то свое. Но, в принципе, Такое случается, но не, не очень часто. Пабло, а кто для вас приклад для наследования в баскетболе вот в световом? Кто мне нравится, так. да, с игроком? Ну, смотря с кого чемпионата. Если с Америки считать, вот мне очень нравится Кевин Дюрант. Он сейчас, правда, травмированный, но это универсальный игрок, который полностью может играть на любой позиции, и он уже лет. 8 доминирует в Лиге и является лучшим скорером за всю историю. Я считаю, что это один из лучших игроков мира вообще. А в Украине есть такие гравцы, на которых вам хочется обревняться? В этом чемпионате или вообще раньше? э, Когда я был помоложе, мне очень нравились и Артур Дроздов всего знают прекрасно. Он тогда демонстрировал вообще яркую игру. Также смысл одного города с Артемом Швецом. Мне тоже нравилось, когда он играл за БК Киев. Он был атлетичен, прыгуч с хорошим трехочковым броском. В принципе, на то время показывал хорошие результаты по ходу карьеры. И вообще это игрок, который мог забить 50 и больше баллов. Это показывало много игр. Есть на других позициях. Это я так взял больше свою, можно сказать, позицию, которая играет. А так есть и Сергей Лещук. Те же Вячеслав Кравцов. Много старых ну, исполнителей вообще, которые уже давно, которые дали в Украине какой-то толчок, может, каким-то молодым проследить за собой. Скажите, за период вашей спортивной карьеры, чи были вот моменты, когда вы подхопливали зерковую хворобу? Нет, я думаю, не было, потому что я стараюсь себя в этом как-то опускать, в этом, потому что я знаю, что не так это уже это и хорошо, и как бы звездная болезнь это, она часто присутствует у людей, у которых становятся большие контракты. Большие перспективы, возможно, но я считаю, что нужно оставаться все время человеком, и я думаю, все мои близкие знакомые друзья я думаю скажут, что обычный парниша с белой церкви, который ничем не отличается от любых других э, людей. Шановні радіослухачі, до нашої розмови з Павлом Крутоусом. Ми повернемося знову ж таки за кілька хвилин. Зараз на часі реклама та новини. І знову до вашої уваги програма Фан Сектор, гостем якої є гравець збірної України з баскетболу та гравець клубу Київ Баскет Павло Крутоус. Павле, що для вас краще? Набрати, скажімо там, 70-80 очок в одній грі, але команда при цьому програє, чи набрати, наприклад, 5-7 очок, але команда перемагає? Ну, це вже в зависимости, яка игра. Конечно, набрати 70-80 очей, это не кожен зможе, це така редкость. Но, якщо це, конечно же, якась решающая игра, і. Тебе надо играть именно на результат команды. Конечно же, я выбрал бы результат команды. это даже. Не буду оспаривать, не буду ничего говорить. Я бы вибрав команду. Загалом, вот вы запальна людина на Майданчику чи ні? Да. Я считаю, що я емоциональний и і... В плане мне иногда по игре может быть очень много не нравится и в плане как действую я сам на паркете и как действуют мои товарищи я это могу сразу высказывать, например, на том же паркете. Я считаю это правильно, тогда это будет какое-то вза взаимопонимание. Но это неплохо, не хорошо. Главное контролировать свои эмоции в некоторых э каких-то моментах можно и Грубо говоря, вскипеть, спихнуть, розозліться, показати свою напор? І это це только на пользу. Е, яку пораду ви дали? От, наприклад, я молодий і перспективний баскетболіст, от хочу розвиватися, прогресувати. І в мене є два варіанти: умовити батьків і відправити мене до Сполучених Штатів Америки, ну або в Європу, скажімо так, чи залишитися тут. От е, який варіант ви б зараз обрали? Именно сейчас, по данной ситуации, что у нас в Украине, конечно же, я думаю, поехать где-то потренироваться молодому игроку, это, конечно, было бы очень перспективно. Но в то же время можно жить в зале и в Украине, и спать, ходить с мячом, постоянно быть с баскетболом, и это даст тебе не меньше опыта и каких-то навыков, чем ты поедешь в Европу. Павле, от у футбольному Динамо є великі штрафи за запізнання на тренування, за зайву вагу. Чи є подібні штрафи в Київбаскеті? І скажіть, от вас часто штрафували за вашу спортивну кар'єру? Штрафи є, так, да, в «Київбаскеті» Є нам дали прескурант, ліст з штрафами, там є і опоздання на тренування, і на ігру, і там всі можливі, коротше. если ты в какой-то рекламе участвуешь без ведома клуба и много, там целый листок А4, в принципе, но за начало этого сезона и прошлого никого так особо не штрафовали. За мою карьеру... За мою карьеру меня штрафан... Э, у нас был тренер очень классный, Брюховецкий. И он... Для него был не денежные штрафы все время. Он любил фрукты. И он постоянно штрафовал всех на бананы. И вот это когда ты опоздаешь, там где-то смотря сколько минут? 5 минут опоздал, каждому по 5 бананов. И, ну, и вот так у него у нас по сезону. Зато все были здоровые, с витаминами. Наелись. Как вы думаете, на ваш погляд, натурализация в баскетболе это добре чи погано? Ну вот в украинском узакрыма. Ну почему бы нет, я считаю. Но ну, не в больших количествах, конечно. У нас уже был такой опыт и как бы, когда на некоторых позициях не хватает нужного игрока с каким-то опытом, кто потянет вперед лидера какого-то, да, натурализирует игрока и главное, чтобы это действовало, я считаю, и принесло результат. Но если есть, конечно же, какие-то перспективные игроки с, с, с твоей стороны. Я считаю, что надо давать им шанс, чтобы они себя проявили. За кого вболевали на останньому чемпіонаті світу, що проходив у Китаї? Мне нравились две сборни. Мне нравилась сборная Аргентины и сборная Чехии. Аргентина прошла в финал. Мне очень нравится Компасо, их разыгрывающий. также Луис Кола, которому 39 лет, и он в хорошей форме, как показал на этом чемпионате мира. Ну, конечно же, испанцы были реально по финалу, и они по ходу чемпионата очень разыгрались и показали очень классную игру, можно сказать, в этом плей-оффе, и равных их не было. А ось американці, відверто вас розчарували чи ні? Очікували більшого від цієї команди? Я думаю, весь мир розраховував на те, щоб американці вже програли. Звісно, вони не приїхали повним составом, я считаю. Да, були якісь топові гравці, але но так таких не було. Ну, всі знають, що скоро Олімпіада в 20-му Ну, двадцатый год, вот уже скоро и уже много из суперзвезд согласились там участвовать. Я думаю, в этом именно на этой олимпиаде вот и будет ясно, кто да, настоящий чемпион. Но что касаемо этого состава именно американцев, было в принципе прогнозируемо, и я думал, что они проиграют в полуфинале. Кого б Ви особисто назвали найкращим гравцем світової першості? Ну, этого чемпионата, да? Так. Uh, мне кажется, все было справедливо. Что Рікі Рубио получил uh, MVP этого чемпионата. Но также очень хорошую игру показывал их центровой, Марк Газоль, который доминировал, я считаю, особенно в. Полуфіналі, четверть в філії. Він показував ігру 30 плюс балів і виводив команду з победі? Це, звісно, дорогого стоїть. Павло, от наскільки я знаю, Леброн Джеймс регулярно вихваляється своєю винною колекцією. А що п'ють українські баскетболісти у вільний від ігор час? І чи дозволений, наприклад, алкоголь в команді? Ну, все, все треба, звісно, в меру. Не так, чтобы за Вы перед этим спрашивали за штраф, и вот за это штраф, кстати, тоже есть. А сумму можете сказать? <сум> не, нельзя разглашать, суммы никакие. За это тоже будет штраф. <сум> <сум> так что ничего лишнего нельзя говорить. Но я считаю, в плане алкоголя все каждый знает свой организм, каждый знает. Может, кому-то надо немного, кому-то не надо. Каждый сам расценивает свои возможности в этом? Всем. И думаю, от какого-то бокала пива, конечно, ничего не будет, но стоит, конечно, задуматься, что какой там пример ты подашь ему, возможно, молодежи какой-то, и может если тебя увидят где-то в ресторане с бокалом пива, могут не так понять. А как вы вважаєте, вот на матчах Суперлиги варто продавать пиво? Ну, это уже решать, конечно, не игрокам. Но я считаю, что ничего в этом плохого нету, потому что это во многих чемпионатах, в чемпионатах Китая, я знаю, вообще курят сигареты на трибунах. И это как бы игроки играют, говорят, невозможно дышать. Ну, за это я, например, против. Что касаемо там пива каких-то... Если только пиво, не больше. градус не більше должен быть Павло. З усіх країн, які, які ви відвідали, от яка найбільше сподобалася? Куди б ще хотілося приїхати повернутися? Це важкий питання. Що вже много де побував, конечно, за свою жизнь okay. Мені дуже понравилось, коли я був в Македонії. Копье, рядом было очень красивое озеро, горы. Также в Словении Кранска гора. Это поселок, можно сказать, вокруг горы, свежий воздух, там есть большой зал. Очень вкусная кухня. Там, по-моему, французский повар был на то время. Было очень много изобилия, все время все разное. Плюс Интересный тренировочный процесс. Плюс этот свежий воздух, и вся общая картина, конечно, очень запомнилась. Насколько уважно, вы стежите за NBA? и Если стежите, то за какую команду вболеваете? Да, я прошлый сезон вообще очень следил за NBA. И мне да, нравилось Торонто. как они играют. Но мне очень нравился, нравилось Торонто, когда там еще не было Кавая Ленарда, а был Демар де Роузен. Но, видно, эта замена произошла, и, конечно, они выиграли чемпионат. Это было вообще впечатляюще. Это там вся Канада стояла на ушах, и я знаю, что такого уже может и не повториться. Но данный чемпионат будет не менее интересным, и мы знаем, какие команды там Тут же Los Angeles, Lakers, Клипперс. Много каких команд усилилось. хтось то Це буде дуже цікавий чемпіонат. Як ви ставитеся до здорового харчування, ну, зокрема, до вегетаріанства, наприклад? Я дуже отношусь к цього нормально, потому що у мене мама на протягом вже 28 років вегетаріанка. Я это, можно сказать, ощутил и видел постоянно, как это проходит изнутри. Ничего в этом плохого нету, и она питается вполне нормально, здоровьем все хорошо. Что касаемо спортсменов, я считаю, что вегетарианство это не особо будет продуктивно, потому что надо получать где-то куда-то энергию. А все знают, что в мясе много белка, много Іменно вітами, которые нужны тебе для, для тренувок і поддержання даже свого тонусу -то определенного. Але, от, наприклад, знаменитий німецький форвард Дірк Новіцький каже, що у нього такий класний кидок через те, що він вегетаріанець. Я сумніваюся, що і за це. Я думаю, годий тренува, только дали этот бросок йому і. Ни в коем случае не какая-то капуста или кашка <сі>, дала ему этот, этот, конечно, легендарный игрок. Это, конечно же, требует уважения. Я думаю, у него, возможно, есть свое мнение по этому поводу. Хоча у Стефана Stefana хотя він и вегетаріанець, але кедок нічим не гірший. Ну да. Ну, их можно сравнить, да. В данный период уже Стефан Карі, да, Становится с мировым именем и і... его бросок все знают, он легенда. Як любите проводити свій вільний час? От загалом те, що не стосується баскетболу? Ну, взагалі, я очень люблю рибалку. Я этим летом себя все время радував рибалкою, можна сказати раз в неділю я виїжджав всевозможные какие-то ставки, озера и купил себе снасти и у меня есть друзья, которые тоже увлекаются этим и это основное хобби было на именно это лето. Также, конечно же, люблю увидеть какие-то новые места, какие-то парки, всевозможные. Ну, конечно же, в пределах своего, своего города. Можна поїхати кудись далі. Але... Ну, знаю, що всі люблять море, я теж його люблю, так що без этого теж ніяк. <рес> що ж, пане Павле, час нашої програми наближається до завершення. Говорили не тільки про баскетбол, говорили про життя. Я, в свою чергу, хочу побажати вам здійснення мрій, щоб ви стали чемпіоном України, щоб продовжили свою кар'єру на більш високому рівні. Ну і, звичайно, щоб про ці успіхи ми поговорили в нашій студії. Спасибо вам тоже большое. Ну, а слухачам я лише нагадаю, що гостем сьогоднішньої програми Фан Сектор був гравець збірної України та клубу Київ Баскет Павло Крутоус. Тож на все добре і залишайтеся на нашій хвилі.